І зараз почали активно говорити про всі загрози, які можуть бути. Давайте розпочнемо з них. Багато майстрів почали бачити загрозу для атомної станції Запорізької. Що ви бачите там, Боділа? Я діла на неї розклад. Да. Ну, смотрите, она так же... там нічого, по суті, нового. Так же, як угроза була. Да. Она остается. Туда приезжал Кириенко перед Новым годом, yeah. и он сказал, что хочет запустить все, все реакторы. И вот yeah. это, конечно, несет большую угрозу, потому что они же там много что покрали. Yeah. Там даже по картам, что этого нельзя делать, там надо учитывать многое что. Uh -huh. Поэтому, естественно, что угроза есть. Uh -huh. ну, давайте посмотрим по картам. Это в сечне месяце какая угроза от Запорожья к атомной станции идет? 2025 Запорожская атомная станция. Ну, тут, видите, тут карты показывают, что их сейчас на них давят извне, mm -hmm. их yeah. ограничивают. Yeah. И здесь идет речь и не только о запорожской атомной станции, а чтобы они не предпринимали каких-то, знаете, Таких безумных действий. Да. Но вы не можете, вы разумеете, друзья, вы не можете. Ну да, но смотрите дальше карта. а Ну это же безумцы, понимаете. Запорожская, не запорожская, но у них есть какие-то планы, которые, знаете, такие нехорошие планы, потому что здесь карта выбора э, устроить там башню, да, какую-то. Вот все равно эта башня, она продолжает висеть над Украиной. Угу. И здесь она висит, видите, тут у них есть планы, такая, такая ситуация, такая ситуация. И это же опять, это не только касается для Украины, если для Украины понятно, в Украине война, uh -huh. а то, что касается других стран, это... К сожалению, теж картина предвідяли ці теракти, і ви бачите що відбувається. Ви бачите, наче сумасшедки как... однозначно карта. Однозначно, такі падають. І в Німеччині, що робиться друзі, ми ще, я думаю, що ми війшли. А давайте кинемо з вами три карти на січень місяць. Яким буде січень, наприклад, на фронті? Давайте січень і три карти фронту. 2025 года фронт для Украины фронт да. для Украины и для россиян да и 2025 год для россиян для Украины видите опасность окружения где-то ну а -а -а. мы знаем что они пытаются где-то в какие-то клещи что-то взять Противодействие этому. Ну то есть через короткий промежуток времени опасность идет вот такая для наших ребят где-то. То что касается там, тут, ну понятно, что они бросают огромное количество на убой, да. они дальше будут бросать это количество, но где-то у них тупик должен быть. Будет, да? И тут еще что-то, смотрите, на те, ну да, мы тут говорим именно про фронт в Украине. Да. Это по-другому еще можно прочитать. Это и Россия. Еще какие-то трагические события могут быть на России. Ну там карты показывали угрозы терактов. Ну, понятно, кто их сделал. Ну да, кто ж, у нас же один ворог. Окей. А для Украины? А звуч для Росіян? Для Украины я вам показала опасность окружения. А для россиян что у нас? тупик, где-то а, все-таки мы их должны. И большое количество ухода в мир иной. Угу. Но а, бо... Они будут искать все равно пути, видите, все равно они их, ну, как я говорю, ты их в двери, они а в окно. Да а... хорошо, хто то сказав, що вони як невідимий ядовитий газ вони розпространяються по Так, да, і друзі. До речі, пам'ятаєте це про підземні шляхи? Мені багато військових говорили, що вони реально риють, і на фронті це не тільки про Хер... там про сумщину, а взагалі на фронті, що вони вилазять. Десь ну, постоянно ж карта об этом предупреждали. Бо це просто дивно. Тому що реально ми говоримо про фортифікаційні споруди і розуміємо, що вони на цьому поприщі вони все сильні, бо 400 мільйонів гривень виділили покровську на підтримку. Засобів масових інформацій. 147 мільйонів на освіту, 73 на водоканал, 34 на благоустрій. Ну, коротше, я не знаю, там ну, фронт, а такі гроші виділяються. Корупція. Корупція корупція я, я вже відвела на цей питання корупція перевести їх за границю. Та їх, мені здається, що вони не то, що... Добре, поїхали. Друзі, кривий ріг питають, наші наші Ольга гаркуш, Гаркуша питає про кривий ріг. Кривий рік. Работа ПВО э, в дневное время. Опасность есть, смотрите, в дневное время. Вообще опасность идет, видите? Первая карта ⁇ работа ПВО. Это может быть в том числе и баллистика лететь. В дневное ну. время, когда будете тоже в том числе в дневное время, там, где большое скопление людей. То есть опасность по-любому есть. Угу. Окей. А от Олена Івановська питає про небезпеку для Закарпаття ракет. Пам'ятаєте, вже було про Закарпаття, воно полетіло через Румунію, десь так На сьогоднішній день це на новорічний календар. Ну, на січень є небезпека? Закарпаття. Опасне да. Закарпаття є. Я бы сказала, есть, потому что, ну тут опять, помните, Дима, мы уже смотрели, они как-то они хотят еще нервы по пощекотать uh -huh. именно около границы. Я не исключаю, что на этот раз опять может залететь, это же еще карта, видите, за границей, либо на границе, либо залететь за границу. Uh -huh. Таким образом пощекотать нервы и там. А давайте це пов'язано з цим газом з електроенергії. Хитрость, хитрость, да. і якісь диверсіонні действия теж. Спитайте, чи пов'язані ці обстріли з, ми, з тим, що газ же ж мають зупинити, і, і у Словаччині, і, і угорщині, що будемо зараз дивитися? Чи буде отакі от, атаки не на газові якісь станції в Закарпатській області? Атаки на газові станції в Закарпатській області. А вот здесь больше показана какая-то диверсионная деятельность, чтобы обвинить Украину. Угу. Ну, что Украина намеренно это делает. Угу. Ну, я это зрозум... разумею. А что там зараз в Сичне? вот эта ситуация э, между Словаччиной и Украиной, какая она будет? Тут еще как-то предупреждают внимание, то есть это еще не все теракты по миру, еще где-то жертвы могут быть в ближайшее время. Вы, Дима, Яка ситуація в січні буде з цією з газовою ситуацією Закарпаття і Україна? Вони зараз покажуть вежу, там ми зрозуміємо, що там може бути щось стра трапиться. Чи буде конфлікт продовжуватися між Словаччиною і Україною відносно газу? Ой, они будут раскачивать не только, попытаться раскачать ситуацию не только Словаччина, но и другие страны привлечь к этому, но ну, играть, манипулировать на этой ситуации. Uh -huh. Я это понимаю. То есть то... они будут такую, они будут пытаться поссорить нас. Это тоже было по картам с нашими партнерами, играя вот эту свою роль. Дішового газу. Я зрозумів. Окей, другі любезеньки, погнали. Всі йдемо сьогодні знов весь телеграм майрить. Двадцять хвилин будьте в укриттях, а решнік, арешні, карешніка, летить. Давайте дивимося на найближчий тиждень, ну це якраз ну, до старого різдва, да? оце на цей тиждень. Що буде з цим, що Решнік? Чи прилетить Арішнік десь в Україні а що росіяни, по Україні? не Ну, хотят они. Карта работы. Но ну, что-то у них там. Страх. А, -а, -а. а по итогу. Страх. Что-то там у них еще, понимаете, что-то вот с ним все время не так. То есть они сами его боятся, этого орешника. Угу. опять же карта страха тут а ну, что это блять в России? ну видимо да в том числе и последствия да за него за... по итогу запустят орешник по Украине в эм... ну давайте так как бы они планируют его ну видите здесь Саша Аркан пока это все в подвешенном состоянии вот так я скажу сейчас угу. А, ну, желание есть, видите, таким образом напугать мир, ну, запугать мир, то есть желание есть. Что-то у них, Прови, э, в том числе, опять же, видите, э, тут, э, тут опять та же хитрость проверить, э, проверить работу ПВО, то есть насколько он сбиваемый. Uh -huh. Ну, опасность такая есть, это правда. Uh -huh. Окей, дорогі любезенко отаке. я чесно кажучи, після того друзі, як в центрі міста Київ, столиці, майже біля майже біля офісу президента, напроти Нацбанка, будинка ну, два поверха верхніх будинку, немає. Це історична пам'ятка, там майдан через ну рукою просто подати. Ну знайшли ж лазейку, правильно? Давайте мені цікаво, чи відповідали, чи не відповідали на це запитання, як їм вдалося, щоб дрон залетів в центр міста. Таким путем чтобы... Они длительно к этому шли. Нашли, да? Смотрите, здесь э, это еще не все. Видите, здесь более мощные разрушения могут быть. Ничего себе. Это как бы, знаете, э, смотрите, какие карты выпадают. О, кстати, по этим картам вполне могут опасность орешника быть. То есть это как бы, я не знаю, поиск пути. Я разумею. Давайте так, вони его нашли. И они длительно искали, длительное время искали этот путь. Пути, видите? Пути, пути, каким путем, как. То есть есть опасность повторения, только уже не дрона, поняли, а чего-то более серьезного. Угу. Как ракета. То есть они шлях нашли все-таки, правильно я понимаю? Давайте ответим карту, Вот враг, он нашел шлях в Киев. Вот как ему туда дойти? Він же... Враг нашел. Агрессор. Шлях путь в центр. И он нашел. Да. Идет. да, он нашел его. Ну, как бы у него получилось. Ну, мы видим. Да, он долгое время пытался. Сейчас получилось. Он, но это не значит, что у, не, ну, что у него получится, ну то есть, ну вы же понимаете, что у него получится второй раз. Ну это, со стороны Украины тоже эту ситуацию анализируют. Но то, что смотрите, все равно центр Киева есть опасность, что туда, вот, вот, где урядовый квартал, все что связано, да, прилетит что-то либо баллистика, либо что-то еще, опасность есть такая. Окей, okay. uh, так, дорожі. Ну я не, не, не дай бог. Дорогі басенки, погнали. Купа питань. Хто вітає? Дякую, хто вітає нас всіх з новим роком. Пані на всіх вітаю з Новим роком. Да, всіх. Uh, господи, якийсь... навзем рухаємося далі. Um, Покровськ. Все таки. Ми, ми тільки що говорили, які гроші на Покровськ. Що ми все-таки матимемо 25-му році? Покровськ. Винна, будто окупованный чине. На сегодняшний, исходя, понимаете, все быстро меняется. Исходя да. из сегодняшней ситуации, оккупация покровска. Исходя из сегодняшней ситуации, оккупация Ну, все силы. Им надо быстро, быстрый результат. Понятно, к чему они стремятся. Смотрите, здесь одни и те же карты показывают. Как бы на сегодняшний момент они показывают, нет. Но они обход там, я не знаю, как вот. Возможно, вот это они имели в виду, да? Карты, что в обход они его, в кольцо, либо же еще что-то. Ну, либо же, как вариант, видите, то, что идет опасность, почему так карты показывают, что они могут на него что-то мощное и сильное сбросить. Вот mm. все время одно и то же показывают. Ну вот мы же помним те какие-то параб, параболичные бомбы, термобаричные. У них же там миллион вариантов уже было, правильно, разумеется. Да, что это такое? Mm -hmm. okay. Пока, да, ну то есть, ну, вы же понимаете, что при такой угрозе mm -hmm. это же, ну, естественно, что это тогда отход. Mm -hmm. А ну ось Ольга питає наш Олешки, Ліві Берег Херсонщина. у нас просто пекло, постійні прильоти розкидають пелюстки. Люди налякані. Що відбувається? Що чекати? Буде гірше? От до чого це все йде? Оця страшна. Олежки аніше купіровані. Я да. ніж все одно туди скидають. Ну я не знаю, може наші вибивають їх, але і купа прильотів. Вони пишуть. Ну, може, і наші пелюстки розкидають. Ну я думаю, що і не наші можуть це робити. Олешки хто обстрілює Олешки? К сожалению, да, стреляют. Тут и, и, и работа дьявола в том числе. Да. К сожалению, Олежки, оно вот это остается. Вот это вот, как вы пишете, да, огонь вот этот остается. Окей. Okay. Так, мы кривий ріг смотрели с вами? Да. Мы же подивилися. Да, дорогие любастники, я відповів по о Кривом Риге. А, что будет с местом Орехов? Попался Орехов. Показывает Орехов, это Украина. Uh -huh. Карта России, иллюзия для них. Видите, иллюзия no. для России. Угу. Окей, але дивіться, зараз не легше, тому що ізюм та балаклію Харківської області готують до кругової оборони. Да? Давайте подивимось, все таки на найближчий час, наприклад, на найближчі місяці, ізюм, окупація. Тому що якось я навіть ну колись була інформація, що може бути окупація тих місць, які вже були в окупації повторно. Ну не доведи Господь. Окупація і на сьогоднішній момент. 12 или 12. Ну, ну. ну они плани, ну планы-то у них понятно такие планы, да, быстро двигаться как-то в нескольких вариантах, да. Ну может так вот, как вы показываете, как раз два варианта. Нет, тут видите десятка мечей. Нет. Именно Кремль, видите десятка мечей. Поэтому а -а -а. будет это 20 ну, показывает на сегодняшний момент, видите, оккупация. Отшельник – это оккупация по иллюзии. Ага. Окей. Окей, добренько. Тогда поехали. А, дивимся Балаклея. Оккупация Балаклея. На сегодняшний момент Ну показывает карта Дежавю. Я разложила так дальше, потому что первая карта все равно справедливость выпадает, украинские, ну, законы, да, если мы дословно говорим. А тот момент действия украинских вооруженных сил, что показывать не буду. Во mm. так показували. Що не буде, да? Е, то, що будуть делать українські збройні сили, показувати не буду. Ага, зрозумів. А а росіяни я не розумію. Ну я не вижу сейчас окупаться було кліні. Хорошо. О, окей. Давайте питаємо, до чого ця інформація, Це кругова оборона? Що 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 до чого ця інформація? До чого така інформація. Не Единственное, что опасность с воздуха идет им. Ну, тут есть некий подтекст всего этого, скажем ага. так. Давайте так. -го В 2025 году буде продолженный военный стан воєнний стан? В 2025 году будет продолжен военное положение. Пока они показывают, да. Ну, можуть різні родити неожиданності. Пока показують, да. так. <говорит> Окей, okay, рухаємося далі. Подивіться, бо Оленочка, ви неймовірна, подивіться, будь ласка, Чернігівська область. Загрози, а також як і розвиток чекає майбутньому. Дякую, Ольга Ольга, Ольга питає. Чернігівська область Все, что здесь детьми связано, будьте внимательны. Uh -huh. Ну, они, к сожалению, башня падает. Опасность идет. Они, смотрите, то, что они будут там вроде, э, ну, может быть, с той стороны, да, Черниговская область, э, вроде как какие-то силы собирают. Я не знаю, что вроде как они будут действовать, да, двигаться. На самом деле это отвлекающий маневр. Uh -huh. Здесь обман. Uh -huh. Здесь как-то иллюзии. Но, к сожалению, башня падает. И почему-то мне все время падает отравление. Дети, будьте внимательны, что касается детей. Вода, что-то с водой или продуктами. Mm -hmm. Не знаю. Уже не все время они показывают одно и то же. Окей, ну, я, друзі, надіюсь, що все буде добре. Наталя, Наталя питає, чи перейдуть бойові дії з Курщини на Сумщину? Небезпека ситуації Сум, дякую. Оці бойові дії з, Курської, з Курщини перейдуть на Сумщину чи ні? Ну, в смысле, то, что враг зайдет в Сумскую да, область? Да. Агрессор. Россия не зайдет в Сумскую область. Но я не вижу. Как диверсионные группы. Не, для этого ему надо время. Посмотрите, смотрите, как они выбивают. Они же тяжело даже там все идет. Им время. Поэтому если... Тут все зависит от того, если они подвесят, сумеют подвесить войну в Украине, да? Mm -hmm. Ну, тогда ситуация меняться будет полностью. Это касается уже не только Украины, но и всех остальных. Mm -hmm. Я не вижу на сегодняшний момент. Окей, дорогие басенки, рухаемся далее. Скажи, пожалуйста, закупинский Купинский напрямок. Вот что будет, какая ситуация будет за Купинским напрямком? Взаган. Для россиян какая как, yeah. ситуация в Купинском направлении? Для россиян какая ситуация в направлении? Угу. Мы про россии, про россиян, а не про Украину. Uh -huh. Но они еще, к сожалению, смотрите, они еще как-то могут. Все, что связано с рекой около воды, еще, к сожалению, они могут по что-то захватить, прихватить. Могут. Угу. То есть еще они чуть-чуть продвинуться могут. Но первые три карты тут выход. Укра... Ну, тут действие украинских вооруженных сил. То есть, э, сбройные силы Украины что-то могут сделать, да? Э, ну, планируют что-то, да. Они везде показывают украинские вооруженные mm -hmm. силы. Окей, okay, дорогие ребятники, рухаемся сад... дальше.